Динамо для всей Украины, потому что давно не уходила Динамо в 1-8, поэтому все счастливы. Возможно, сейчас таких каких-то эмоций нет, потому что есть усталость, конец сезона, но я думаю, в отпуске нужно хорошо отдохнуть и набираться силы, и на следующий сезон готовиться. Скажите, по Ермолу, я в раздевалке не видел, но в перерыве там что-то с пахом у него. Я не знаю, наверное, может и на МРТ поехал и... Но будем надеяться, что все хорошо, потому что быстрее бы выздоровел, но дай бог, чтобы все было хорошо. И какая атмосфера была сейчас в раздевании? Вот что пьяный что такая снова историческая перемога? Ну, ничего не прыгали, ничего, не, как говорится, ни шампанского не было. Но ну, видно всем полициям, что все счастливы, поэтому с хорошим настроением ходим в отпуск. Такие вы... Зисбирна Украина так не так давно вышла на чемпионат Европы и зараз. Что вы считаете, вот для вас вольный рик, что-то смолотано? Ну, ну это нереальный не год, потому что действительно вышли на Евро, вышли на восьмой. поэтому безумно бежим, все эмоции так может переполняют, поэтому сейчас хочется позвонить родным и тоже их поздравить, я думаю, они поздравят, поэтому в деревне было смотрел по телевизору, когда я считаю, Ребро, там решали все. Поэтому, ну, хорошая была команда нереально, поэтому все болели, мурашки по коже бежали, когда там гимн Лиги Чемпионов был, и когда обыгрывали, можно сказать, сказать всех подряд, поэтому, конечно, и сейчас мы вышли, поэтому, ну, я не думал, что такое будет, но, ну, хотелось, но не думал, что так будет, поэтому я очень счастлив.